Парасоник. Парасоник. Можешь научить меня бросать лассо? Не знаю, а ты как думаешь? Кажется, он говорит да. А что? Называть друг друга папа Амигос. Звучит здорово, правда? Ух ты, похоже, вам было весело. Так вы научились бросать лассо? Смотри, Корова. о нет, отпусти, перестань. Игру. Амиго. Игру. На русский язык фильм озвучен по заказу ВГТРК в 2013 году. Минимаш Продукцион представляет. Мы на велосипеде, что было веселей. Ведь И чё шаг давай? едем в компании друзей. Про реки и про горы, про поле и про луг. Расскажет очень забавно. Все веселый мук. Веселый мук – это правда, а не сказки. Веселый мук от Парижа до Аляски. А потом через Сахару к берегам Мадагаскара. Велосипед веселый мук всегда в пути. Авторы сериала Изабо Мерле и Луиза Виктория. Композитор Стоп. Матиас Дюплесси. Режиссер Франсуа Нарбо. Мук. Лев.